вечерние пьянки, волна ударяет гранит, а город на вечной стоянке спокойнее надо ходить. Над крейсером светит лампа, краю над свою оборону устремляет моря. Как будто сегодня из рейса ославой пройдяхе. Ни земли, ни свободы. Я не сомневаюсь, что петроградские солдаты и рабочие, только что завершившие победоносное восстание, сумеют подавить корниловцев. У нас были недостатки, нечего отрицать, нечего, из-за этого мы кое-что потеряли. Но эти недостатки... По городам заботится сердце волнуется, почтовый пакуется, мой адрес ни дома не молится, мой адрес Советский Союз. Фабрики, орудия, продукты транспорт, это отныне будет важно. Я позволю тебе рассказать один происшедший со мной случай. Точно телеграфные, ищите на стройках мне. Сегодня не лично
Позови меня тихо по имени. Эти лучшие революции, ансамбль поет
такое советская власть? ведут войну против России. Они помогают деньгами и военными приказами русским помещикам, которые ведут против советской власти войну. I am thrilled to report to you tonight that our economy is the best it has ever been.